Добрый вечер, дорогие друзья. В эфире, в кабельных и спутниковых сетях, а может в интернете вы смотрите «Арену событий», программу для тех, кто хочет знать события в лицо. С вами Владимир Сенюшкин. По данным Национальной ассоциации телерадиовещателей, крупнейшего объединения телерадиокомпаний России, в стране сейчас насчитывается свыше 1000 телекомпаний. Федеральных, региональных, муниципальных, коих большинство, а также тематических, так называемых нишевых. Они осуществляют вещание в различных средах – эфирной, кабельной, спутниковой. Их можно найти в интернете. Так получается, что с переходом на цифровые технологии вещания, с внедрением цифровых мультиплексов, региональные и муниципальные телеканалы могут оказаться вне основной эфирной среды распространения. Вам, зрителям этих каналов, посвящен наш сегодняшний выпуск. Итак, почему такое возможно? Дело в том, что в сформированные составы первого и второго мультиплексов это цифровые пакеты, состоящие суммарно из 20 телеканалов, не вошли региональные и муниципальные телевизионные вещатели. Не вошли. Хотя это планировалось изначально, еще на этапе принятия концепции развития телерадиовещания в Российской Федерации на 2008-2015 годы. Долгое время муссировалось. А еще 1,5–2 года назад регуляторами отрасли декларировался вариант строительства дополнительных или локальных мультиплексов, покрывающих территорию каждого в отдельности субъекта федерации. Цитата. «Игнорировать интересы региональных телеканалов никто не собирается». Конец цитаты. Так было особо подчеркнуто на заседании правительственной комиссии по развитию телерадиовещания 25 февраля 2014 года. Тем не менее, в связи с отсутствием необходимого частотного ресурса, что, к слову, не вполне объективно, решение по дополнительному мультиплексу было заморожено на неопределенный срок. Тем временем, согласно федеральной целевой программе развития телерадиовещания в Российской Федерации на 2009–2018 годы, аналоговое вещание сохраняется только до конца 2018 года. После его отключения зритель потеряет возможность смотреть местные каналы в эфире. Кабель, спутник, интернет – пожалуйста, платно. И только в том случае, если телеканал сохранится. Но и дальнейшее продление аналогового режима за 2018 год не выход из создавшейся ситуации, когда федеральные счастливчики, оказавшиеся в эфирном цифровом будущем, откажутся от вещания в аналоге, этом устаревающем буквально на глазах стандарте. Сегодня мы находимся в такой черте, где нигде и никаким образом не обозначены четкие перспективы развития регионального канала. Поэтому мы и наши региональные власти, и я как депутат, как руководящий национальным телекомпанией, работаем над тем, чтобы конкретно найти выход из этой ситуации, скооперироваться с региональными, национальными телекомпаниями и выступить с совместным заявлением о перспективах, о конкретном статусе регионального телевидения. Речь идет о наделении региональных и муниципальных телеканалов статусом обязательных общедоступных. О том, какие шаги предпринимаются в этом направлении и почему это архиважно, я расскажу в заключительной части программы. А пока еще одна цитата. Ноябрь 2015 года, заместитель министра связи и массовых коммуникаций Российской Федерации Алексей Волин. Тот, кто производит интересный контент и сможет его удобным способом доставить до потребителя, тот и займет лидирующие позиции на рынке. Конец цитаты. Локальное телевидение, собирающее в нашем медиализированном мире гораздо более высокие доли телесмотрения, чем федеральные каналы, и это факт, производит не только интересные, но и необходимые местному зрителю программы. А национальные телеканалы, осуществляющие вещание на 2 и более языках, существенно расширяют миссию телевидения. Хотя некоторые считают, что телевидение – это только информация и развлечение. К сожалению, мы на некоторых каналах это мы видим, да, федеральных каналах. Только развлечение и информирование. На самом деле же телевидение играет большую социальную роль. Маленький, например, ребенок, он вырастает, смотрит телевидение. Даже например, наши дети, которые специально, например, их не учим русскому языку, они уже 5-6 лет бегло говорят на русском языке, потому что их воспитывает телевидение. Воспитание ребенка, например, разговор на якутском языке, даже на языках малочисленных народов Севера, оно все-таки тоже должно идти через телевидение. В этом наша большая ответственность в том, что наши программы должны идти на родном языке. Это если вдруг мы закроем наше родное телевидение, то через некоторые поколения, наверное, будет вопрос о сохранении языка. Будет стоять такой вопрос большой. И поэтому, особенно у нас, особенно на региональном телевидении, включая наше якутское телевидение,
телевидение играет очень-очень огромную социальную роль в воспитании человека, в социализации человека и так далее. Закономерный вопрос. Почему же так важно региональным телеканалам сохраниться именно в цифровой, эфирной среде вещания? Мы сегодня говорим об едином информационном пространстве. Вот, на мой взгляд, единое информационное пространство состоит из трех составляющих. Это федеральное, региональное и муниципальное. То есть они как-то дополняют друг друга, эти составляющие. То есть человеку важно сегодня знать, что происходит в мире, у нас в России, в нашем регионе и, естественно, там, где он живет. И вот эта информация, как-то вся совмещенная, она составляет, формирует единое информационное пространство. Поэтому на сегодня я считаю, что все региональные телевизионные каналы нужно вытаскивать в цифровую среду. Сегодня у нас в Российской Федерации идет формирование цифрового телевизионного вещания, эфирного. А для нас, как Якутии, которая имеет огромные территории, эфирное вещание – это, я думаю, что 100% успеха в том, чтобы наша информация дошла до каждого жителя. Мы не построим кабельных сетей где-нибудь там на севере, в Арктике, да? До них не доведем, до какого-то отдаленного поселка, но эфир будет там работать. Поэтому всем нам вместе нужно делать так, чтобы региональный канал попал в цифровой пакет, чтобы люди видели наравне с федеральными каналами, видели и в цифровом виде свой родной региональный канал, в том числе даже и муниципальный. Боже, сколько же было надежд у региональных вещателей, когда кампания по переходу на цифровые технологии приняла общероссийский охват. Темпы развития региональных телекомпаний, которые вот-вот должны были получить место или, говоря профессионально, слот в одном из мультиплексов, что требовало соответствия современным стандартам качества, превзошли все прогнозы. Технологии определяют стратегию, а она привела к технической модернизации, росту профессионализма, к переходу на 24-часовое самостоятельное программирование и вещание, к распространению сигнала во всех средах. Сейчас уже НВК Саха сможет самостоятельно организовать международный сигнал по детям Азии. Но конечно, мы все были радовались, готовились, там ввели несколько студийных павильонов, новый аппаратно-программный блок, который имеет возможность 4 канала выпускать. Выпускать 4 канала в HD-качестве и не быть допущенным к цифровому эфиру. «Я могу привести тебе 1000 возражений, но, допустим, ты прав», – говорил Глеб Жеглов. Как же быть тогда с тем, что на полуострове Крым действует региональный мультиплекс? Действует, исходя из правовых гарантий государственной поддержки местных телекомпаний. Если говорить о третьем или дополнительном мультиплексе, проблематику его не надо искать на всеобщем российском масштабе. Это надо подходить к каждому субъекту индивидуально. Нам говорят, что нет сегодня частот для третьего мультиплекса. Давайте возьмем Якутию. Частота для регионального мультиплекса или пакета есть уже, она уже используется. И она уже никогда, в соответствии с указом президента Российской Федерации, никому никуда не отойдет. Она должна превратиться либо в цифру, либо навеки остаться в аналоговом виде. Но технологии уходят вперед, и нам нужно обязательно входить в цифру, а иначе в скором времени даже производить свой продукт телевизионный нам не на чем будет, потому что все перейдет в цифру. Каков же он, сегодняшний антикризисный медиаплан региональных вещателей? В первую очередь необходимо добиться придания статуса обязательного и общедоступного региональным и муниципальным телеканалам, мы об этом говорили в начале программы, осуществляющим вещание на русском и иных государственных языках Российской Федерации, родных языках коренных малочисленных народов Российской Федерации. Это позволит обеспечить их параллельное присутствие в различных средах вещания, позволит не допустить превращения их в каналы платного доступа и таким образом сохранить
сохранить социальную ориентированность электронных средств массовой информации. Вот я как народный депутат выступил с инициативой в парламент нашей республики, чтобы наш парламент выступил с инициативой Государственной Думы Российской Федерации, чтобы наделить региональные, национальные вещательные, чтобы наделить региональное телевидение статусом общедоступного регионального канала. Но мы этот законопроект выдвинули на круглый стол по регламенту ЛТВ, где выступали народные депутаты, поддержали. А в данный момент этот законопроект находится на согласовании в Государственном правовом управлении нашего парламента. Наши коллеги из Татарстана, Башкортостана, Чувашии, они это поддерживают, и они то же самое инициируют. И чтобы Госдума приняла этот законопроект, нам нужно общими усилиями, значит, выступить с таким заявлением. Я думаю, что в недалеком будущем наш парламент, мои коллеги, народные депутаты проголосуют за эту инициативу. И, значит, дальше мы будем работать в стенах Государственной Думы. 22 марта, во вторник, в Казани состоялось историческое, без всякого преувеличения, совещание руководителей 4 крупнейших региональных телерадиокомпаний России, отстаивавших так называемый принцип «must carry» – бесплатное должно оставаться бесплатным. По итогам встречи была заявлена единая позиция по данному вопросу и принято обращение к официальным лицам Российской Федерации. Голос многонациональной России должен быть услышан. Мы, руководители национальных и региональных телекомпаний субъектов Российской Федерации, выражаем свою крайнюю озабоченность ситуацией, сложившейся в сфере эфирного цифрового телевещания. А у нас территория огромная, 3 миллиона квадратных километров. Как мы можем охватить всю Якутию, скажем, кабельными сетями? Поэтому нам эфир, и при том в цифровом качестве, очень нужен. Есть еще национальная составляющая, что освещается жизнь местных коренных народов. Поэтому прекращение именно жизни региональных компаний в цифровом телевидении, в эфирном, не совсем, наверное, правильно. А под занавес программы цитата из Виктора Пелевина, что называется, в тему. Если ты оказался в темноте и видишь хотя бы самый слабый луч света, ты должен идти к нему, вместо того, чтобы рассуждать, имеет смысл это делать или нет. Это была «Арена событий», программа для тех, кто хочет знать события в лицо. Всего вам доброго. До свидания.